как постанова Кабмина. Я бы уже сам сел, и давайте распишем, что мы, что мы будем иметь. Они же дождались, пока им подадут уже вот месяц закончится оплата на числе. Они говорят, нам деньги не платят. Фонд оплаты туда остался тот же, никто его не забирал. Просто надо сесть еще раз взять процесс своего. С продуктами сразу постоянно, что такое ну, нет. Бремии меньше выплатили уже. Какая премия, только, только это самое. Мои на часа уже время, Ну так это пошло. Хотя премии же должно месяц. Ну, ожидания немножко, да, они ожидали, что они зарплату повысят, добавки будут там. Еще раз, у них там стопроцентные добавки за нормотворчую деятельность, за тяжкие умовы працы, т.д. Они себе Они думали, что будет зарплату сейчас будет там, ну, грубо говоря, оклад, там, 2000 ринг, плюс еще 100% надбавки, а плюс еще премии, как-то разнообразие. Там они уже там, кто-то мне посчитал, что уже 17 тысяч денег, а 165 тысяч уже было. Сказали, не, нифига, не 17. Я что? То есть реорганизация сливает зарплаты, я правильно понимаю? Что? То есть реорганизация своего зарплаты, никто не думает, как им Никто думает. об этом не думает. А кто думает, как? Как, как? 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 больше дайте... так? Дайте нам больше зарплаты, мы будем лучше работать. Ну не бывает. У меня есть очень хороший ролик, кстати, говоря. меня здесь есть, ну, минут там 10, может быть запустим. Почему волонтеры, я бы говорил, почему волонтерские движения? более эффективно, более интересно и больше это самое, чем люди, которые должны делать за зарплату то же самое. А, а, ну, да. ну, я а это, это как раз по системе мотивации, что как работает система мотивации, то есть по результатам да, труда. Что сейчас ее тоже еще с... <кх> я как бы, категорический противник да, идет некие там что посчитать сделать классификацию посад державные службы за складностью и там какие работы это, это непонятно это, конечно, тут, это из людей делают автоматы, да? то есть самые хорошие все мотивации я вот то что там это все это когда у тебя зарплата такая чтобы ты знал что она, ну, как, нормальная зарплата второе тебе ставят задачи и дают полностью свободу в будущем Тогда самые, это самая эффективная И система продвижение, нет, продвижение. тут вопрос, а надо ли вам больше? Нет. Да. А вы вот вы хотите, не хотите третий, вам не третий. всем комфортно на уровне у нас есть старшего специалиста. Почему? Вопрос вы каждый выше, это, это, больше, это больше ответственность. Это, ну, я как там, директор большого предприятия, извините, 5 лет в отпуск никогда не ходил. То есть я возвращался, потому что когда у тебя 60 точек, а ты знаешь, что за одно нарушение может заразить лицензию на всю сеть. Когда вы работаете на госслужбе, очень важно, вот ну, ты освоил этот участок, понимаете, и уже как-то надо продвигаться, или на другой участок, какие-нибудь места. А там есть какие-то... А вот тут, Добистия, да, а, это... а вот тут в чем кайф вот этого нового закона, да? А, если раньше появлялась вакансия закрытого департамента, у госслужащего никаких шансов его получить не было практически. Почему? Потому что Министры или заместники составили своего, как правило. Сейчас это открытый конкурс. Пожалуйста, если появилась вакансия в департаменты, вы подаетесь на конкурс так, как и все. Если вы победили, значит, вы, вы занимаете... Вот у меня, допустим, э, вопрос. У нас сейчас в управлении юстиции в области практически все сотрудники, вот как специалисты, там экономисты и юристы, это племянники начальников департаментов и так далее. Я так понимаю, что они тоже будут проходить целый вот три ступени, три порядок Сначала будет проверка нормальных домов там высшего света, там, допустим, досвид, хотя там берут студентов сразу после вузов, что тоже, конечно, правильно, в того, что они племянники начальников департамента тестования спивбеседа, вот спивбеседу будут проводить, я так понимаю, с ними их дяди, папы, мамы, дедушки, папы? Ну, Нет, не, спивбеседу, ну, вот это уже будет конкурсная комиссия. Спивбеседу То, проводят... Ну, не это... было бы не так... там же вопрос в чем? аппетив. Тут по закону А називається порядок проведення конкурсів. І там регламентується вот це тестування, ці співбесіди. Які питання на тестуванні з два етапів тестування. Бо що це буде оцінювання не зовсім об'єктивно. А як ото боротися? Я на сама масова. Є є вот вам за а, а проходячи конкурс, получаєте три центів грубо говоря. За тестування на знання законодавства, тестування по вашим верифікації, по вашим як це Це вже через е, кейси друга оцінки, третій співбесідку. У вас ці три оцінки. І що там отримали дві там п'ятірки, то отримали одиницю, значить щось не так. Або навпаки, там дві одиниці, тут п'ятірка, теж щось не так. Ну громадські ж активісти не будуть перевіряти на вакансії з кожного спеціаліста. А по чому ні? Скажімо так, да, ми, все, ми, ми, кстати, в законі залежали опціонно. что в конкурсных комиссиях на уровне всех органов могут залучаться э, э, наши представители громадских организаций. Почему нет? Мы сначала заложили, что обязаны залучаться, мы поняли, что на уровне, скажем, районов не всегда найдется адекватное. А потом есть же городские сумасшедшие, понимаете, которые срывают все и вся. Вот. Потому опционно заложили. Ну, скажем, меню создал уже комиссию, там нет ни одного представителя громадских организаций. Вот, как бы. Ну,